как обстоятельства у нас в Молдове насчет карпатской пчелы. Дело в том, что после распада Советского Союза, после исчезновения колхозов, этих хозяйств, эту форму деятельности, где у нас в Молдове практически было субсидировано 100% пчеловодства, поскольку в те времена пчеловодство в Молдове имело прямое назначение опыления. И было принято, что каждое хозяйство содержало столько пчелиных семей, сколько необходимо было для проведения планомерного опыления. Также в Молдове существовало примерно 15 совхозов и хозяйств, которые проводили не только планомерное опыление, но также занимались разводом и челоматок и производством пчелопакетов. К сожалению. Также в тот период Молдова была определенный полигон для испытаний. Здесь было оговорено, что, конечно, итальянскую лигустику. И у нас было и итальянская, и кавказская, и э, украинская степная, и среднерусская. И в таком маленьком пространстве можете понять, что там к концу этого периода имелось. К сожалению, в 90-е годы, после исчезновения вот этих хозяйств, пчеловодство в Молдове перешло в частный двор. То есть те пчеловоды, которые профессионально этим занимались, отошли со своими пасеками в свой двор. Остальные, которые любительские, конечно, уменьшилось и на то, очень много сократилось челосемей. семьи. Если к концу 80-х годов в Молдове насчитывалось примерно около 400 тысяч чело семей, 350-370, то к концу 90-х годов было всего 65 тысяч. В конце 90-х годов, где-то в 99-м, 2000 -м году, была программа для поддержки и амелирации пчелы, которая дала и толчок для наших специалистов, чтобы можно было понять, как ориентируется, что имеем и куда дальше идти. Конечно, первое, что было, это вместе с коллегами с Румынии было проведено два года или даже три, по-моему, была запущена программа, подготовка программы амелиорации местной пчелы. В этой программе изучалось, что у нас есть, что есть на Украине, что есть в Румынии. И пришли к выводу, что примерно на Украине и в Румынии одинаково с определенными, так сказать, районерами, это Карпатская пчела. Как следствие, была разработана нормативная и законодательная база, вследствие этой программы амелирации, где было районировано, и было утверждено законом, что в Молдове э, разрешено завести и разводить только карпатскую пчелу. То, что дало дальше толчок для развития. Конечно, в этот период многие думали, как, откуда взять, как это сделать, чтобы... И пчеловоды тянулись к этому, и были заинтересованы к этому делу, потому что одним законодательным актом этот вопрос не решить. Было принято решение для субсидирования. Поскольку для того, чтобы каждой отдельной пасеки и каждый пчеловод, не имея, скажем, ни подготовку, или даже занимаясь другим делом, и, между прочим, занимался и пчеловодством, не, могли, не были готовы, чтобы массово провести селекцию, проводить постоянно э, и тем самым получить амелиорацию. Этот процесс, конечно, он запустился очень тяжело, с определенными, так сказать, переменными. Но в любом случае, на протяжении уже где-то 15 лет, только сейчас мы пришли к тому, что добились в этом году, практически в Молдове все средства производства пчеловодства субсидируются. Практически все. И пчеломатка, и пчелопакет, и э, улей, и инвентарь, практически все. Осталось четыре позиции, которые. Надеемся в следующем году э, э, нам удастся включить в систему субсидирования. Это препараты, это стимуляторы икор и амелиорация или развитие мелиферную базы. Конечно, и э, экологическая сертификация, которую мы считаем, что это даст в дальнейшем найти лучший рынок сбыта и по лучшей цене. Но я бы хотел вернуться чуть-чуть к тому, мы это делаем для того, чтобы можно было заинтересовать пчеловодство, пчеловодов, чтобы они это дело использовали естественно районированную карпатскую пчелу, которая показала на протяжении времени, что она дает лучшие результаты, чем любую, которую заводит. Конечно, и у нас есть проблемы с завозом все, что хочешь. Потому что, конечно, все не запретишь. Но в этом году, я думаю, коллеги здесь, в карпатией не дадут соврать, что, по-моему, еще ни в один год не было отправлено в Молдову официально столько пчеломаток, по-моему больше пяти тысяч. И все эти пчеломатки пошли в новый пасек для молодых пчеловодов. Это все как результат субсидирования, но есть один есть одна проблема, которую, наверное, наши коллеги или кто-то захотят такую программу запустить у себя, должны учесть. И мы надеемся. Почему столько времени мы шли к этому? Потому что э, необходимо, мы не учли, все государственные мужики, все структуры государственные требовали, чтобы человод был зарегистрирован как юридическое лицо. И вот это был очень большой тормоз, потому что пчеловоды, которые серьезные, они им где-то между 55 и 65-70 лет. Он уже испытывал, имел дело с государством и с нестабильностью и не хочет не инвестировать. И просто эксплуатирует то, что и надеется только на себя. Не верит в этих программ. Конечно, здесь и мы надеемся, что нам удастся в следующую программу, которая будет, чтобы провести изменения в законодательную нормативную базу, чтобы считать человод авторизированное физическое лицо, чтобы эти средства, которые есть в этих программах, могли использовать любой зарегистрированный авторизированный физическое лицо. Я думаю, что это будет очень большой подспорье, поскольку все, все захотят получить эти субсидии. И это правильно, потому что это дает помощь в развитии. Ты можешь расширяться, ты можешь обновить, ты можешь провести ту амиллиорацию для себя, менять улей, менять инвентарь. Это следующий шаг для нас. И э, мы также надеемся, что это, если это, конечно, случится в ближайшее время, но я надеюсь, что в течение года мы это сделаем, э, то надеемся в течение двух-трех лет чтобы и в Молдове было не менее 10 таких пасек для разведения каркации пчелы.